Так, купил новую Сонечку, третью. У нее беда. Сонька 3 Супер Слим. Беда заключается в том, включаешь игру, начинает жутко жужжать 35% кулер. Непонятно. При разборке что увидел? Смотрите внимательно. Видите, радиатор стоит как вкопанный. Вот этот радиатор, смотрите, он не прижимается к чипу. Соответственно, вот эта планка, вот это, прижимает радиатор. Должна прижимать. Вот, контакта нет. Сюда нужно подложить шайбу под вот такой винт. Винт вот такой. Под головку подкладываем шайбу для лучшего прижима.